Вот такая глыба. Глыба. Сейчас пойдем. Ну, тут еще камики, камушки разные. Сейчас пойдем к этому валуну с природными рельефами на нем. С природными рельефами. Вот такая вот погремушка. Еще глянем на этот оригинальный валун. Оригинальный валун. Да. И украсить это не удастся. Во. Это памятник, который охраняет, памятник природы, помник природы. Воеводский консервация. Ну добра. Зачем это тут еще имеем? Имеем вот такие вот каменчики. Добра. Вообще. Хуже. Что ж, идем еще к одному парку, по этому виадукту, который сопроводит нас к электричке и станции Повисли. Ну, а тут еще такие разные. Ну вот, мы перешли по виадуку в другой парк, в котором был давно уже, кажется, в июне, а может даже в мае. Понятно.
сейчас мы пойдем вот тут. Тут пройдемся, чтобы глянуть. Вот этот пруд, который был тогда, да, кажется, в мае, весь усыпан неким некой листвой, пыльцой, не помню уже точно, но сейчас вот пруд, пыльца осела на дно. И тут было много уток, чек. Никого нет. Пусто, пусто, пусто. Вот мы обходим, вот обойдем тут. Ну вот, мы тут, так сказать, и оказались. Уже скоро полгода тому. Вот тут посидим немного, если удастся. Если удастся. Польская поэтесса и писательница, умершая в 1910 году. Вот так она писала, а тут ей как раз в этой обстановке очень подходящие стихи. А еще, братцы мои, знатесь, витинскноти до променистых святел, до живой ясности мысли чистых и взнеслых, а земских темностей чарно не досягненця высших сверц грызоты, видеть святло и схвытать в души свое промене и хцеть. Саме тваж сонця спойжить сильним оким, і в упоєнню мислі поднебних уроким зе зламаними шкшидли спадать в земські тіні. О, страшна, втеди душа так смутна сирота, і з вигнання свого тенскні за святлом променним, прагнення її покармем стаєся цудземним, і тіньшка така мисль рвенся і сетим скноте. Вот это просто, можно сказать, вопль этой женщины. Тоже литовского происхождения, как и Милош, ну, польской писательницы и поэтессы, жившей около Гродно на Беларуси. Сыновей. Вот такая вот. Около этого пруда стоит небольшой памятник этой писательницы. Одинокий и заброшенный. Ну, впрочем, не так уж это и плохо. Рядом расположилась компания веселая, шумная, постоянно галдящая.